Сменов 7 дней. Поддержкой отечественного исполнителя занят сегодня весь вечер наш канал. На ТНВ сегодня музыкальное событие года. Церемония вручения национальной музыкальной премии «Радио Болгар». Лучших исполнителей выбирали еще с января этого года. Выбирали, конечно, зрители. Репетиции этого многочасового шоу начались сегодня ранним утром. О том, как шла подготовка, расскажет Маргарита Петрова. А радио Болгар в сердце каждого. Это не просто лозунг, правила работы. На одной волне мэтры национальной эстрады и восходящие звезды, советские шлягеры и хиты уже 21 века. Кстати, о последних. Какие публика любит больше? Руководство станции решило узнать это опытным путем. Так, одна из самых популярных радиопередач в апреле обрела еще и телеформат. Ведущие программы «Музыкаль Десте» не только поднимали зрителям настроение, но и вели своеобразный математический анализ. За 7 месяцев зафиксировали больше 250 тысяч звонков. Народ голосовал за те песни, у которых такое содержание хорошее. Да? Вот в последние месяцы вообще показалось, что у нас лидировали и заняли первые места. Это медленные композиции. Это песня «Акуль», да, Фарита Катыпова, Селина Зайнетдинова поет. Песня «Эйткянитен» в исполнении Рустема Закирова. Среди несомненных лидеров Ришат Тухватуллин и Фердинанд Саляхов. Они по целому месяцу не пускали конкурентов на первое место. Для зрителей голосование было бесплатным, а для организаторов порой удивительным, потому что Аксакалов эстрады неоднократно обгоняла молодежь. Так влюблена в свое дело, что петь готова всюду. Для Алины Давыдовой этот год первый в мире шоу-бизнеса. Студентка университета культуры начинала с классики, но поняв, что эстрада оперы популярнее, сменила направление. Уверена, премия откроет ей новые пути. Я когда отдавала клип, я отдала так на ротацию, чтобы меня как-то народ увидел и услышал, да. А то, что будет фестиваль, я даже не знала. А когда узнала уже, то, что это все, оказывается, идет к этому, я, конечно, сильно обрадовалась, и для меня это было вообще шоком, наверное. Видимо, тяготение аудитории нашей к новизне, к тому, чтобы даже ретро-песни пелись уже в современной обработке, и чтобы вот эта преемственность поколений была. Вот, видимо, этот процесс, он все-таки наблюдается, и эта тенденция меня очень радует. Потому что понятно, что молодым еще надо время, чтобы встать на ноги и стать звездой, так скажем. Но то, что зритель выбирает молодых исполнителей с хорошим качественным контентом, с хорошими песнями, это тоже говорит о том, что уровень зрителя, культурный уровень, понимание музыки настоящей, хорошей, красивой песни, это есть уже у зрителя. Бюджет конкурса грандиозный и совершенно секретный. А что касается фабулы шоу, то это размышление на тему, о чем поют звезды татарской эстрады. Победитель Юлия Венера Ганеева рассказала, она оптимистка. Об этом даре природы, ее песня «Красивая жизнь». Год за годом проходит, но сердце, душа остается все еще молодой. И не надо унывать и плакать, что идет и что наступает возраст. Все равно жизнь прекрасна. Исполнитель, не включив свое сердце, душу, он никогда не сможет дойти до сердец слушателя. Еще хотел обратить внимание на то, что только живое исполнение. Наш народ любит на эту тему рассуждать. Метры поешь перед ними, они, наверное, фонограмма была. В списке самых необходимых публике 21 исполнитель. Награды ждут и авторов песен. Над статуэтками трудились с мая. Иллюстрация народного признания украшена кристаллами из недр Уральских гор. Впрочем, каждая деталь подарка символична. Яркая звезда на самом верху – это источник вдохновения. Стройный росток – символ развития. А малахитовое основание – это та вершина, которую уже покорили лауреаты премии. Эта драгоценность станет отличным стимулом для исполнителей, поэтов, композиторов, уверены организаторы. Да ведь премия была придумана, чтобы
помочь молодым, ну и, конечно, приумножить национальные традиции. Маргарита Петрова, Андрей Мохов. 7 дней. На сегодня это все. Всем вам самого доброго.